Самат Кыштыбекович, Аида Маратовнанын сүйлөгөн сөзүн которгонго кажети барбы сизге? Мага кажети жок. Үчүнчү жак, үчүнчү тараптар сиздерге кажети барбы которуп бергенге? Отуруңуздар, отуруңуздар. Анда Самат Кыштыбекович, сурооңуз барбы Аида Маратовна? Бериңиз. Айда Маратовна кошумча эле бир суроом бар эле. Айда Маратовна, өзүңүздүн өтүнүштө белгилептирсиз да, могул жерде эл аралык тажрыйбалар боюнчачы Россия Федерациясы, Казакстан, Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодекстери боюнча. Ошо боюнча кыскача белгилеп бере аласызбы? Я поняла вопрос. Да. Вы говорите о том, что мы в ходатайстве говорили о том, что практика зарубежных стран показывает, что восстановление пропущенного срока, если сроки пропуска будут признаны уважительными судом, не ограничиваются дополнительными условиями, как это было внесено, как это была внесена поправка последняя в административно-процессуальный кодекс в части запрета на акты, которым более 10 лет. Вот мы посмотрели административно-процессуальный кодекс Российской Федерации, это статья 112-259, административно-процессуальный кодекс Республики Казахстан, статья 136, гражданский процессуальный кодекс Кыргызской Республики, статья 154. Нигде такого ограничения нет. Поэтому мы в ходатайстве писали о том, что мы изучили законопроект, на стадии законопроекта этот закон, и в справке об основании было написано, что это нужно в силу того, что необходима правовая определенность, стабильность судебных решений. Но неужели это нужно ценой того, что вообще нельзя оспорить эти акты? И сегодня мы видим, что более 7 человек подали заявление, ходатайство, и это тоже, наверное, говорит о том, что некая неопределенность в этой статье административно-процессуального кодекса присутствует. Рахмат, башка суроом жок. Урматтуу судьялар, барбы сурооңор? Менде бир суроо бар. Аида Маратовна, айтсаңыз, деги эле мөөнөт болбош керекпи? Анан кийин мындайча айтканда, бул деген тийиштүү укуктуу мамлекеттик органдардын ошол актылары чыкканда мөөнөт бар, баягы арызданууга берилген, туурабы? Процессуалдык мөөнөттөр бар. Анан кийин андан сырткары такыр эле мөөнөт болбош керекпи сиздин оюңуз боюнча? Ошол эмне деген себеп болуш керек, эгерде 10 жылдап, эмне деген себеп болуш керек, эгерде 10 жылдап ошону себепти негиздүү деп тапканга? Кантип ошондой дагы немелер болобу сиздин оюңузча? Сиздин ишиңиз боюнча эмне себеп болгон? Эмне себеп болгон мына бүгүнкү күнгө чейин белгисиз турган себептер? Түшүнүктүүбү сизге суроо? Дело в том, что вот я хотела бы сказать, что правовая клиника «Адилет» проводит экспертизы законопроектов, когда проходит общественное обсуждение. И мы вот этот законопроект изучали в свое время, делали экспертизу, и мы не усмотрели в этом ничего страшного. В справке об основании было написано, что это необходимо, чтобы была стабильность судебных решений, что дается достаточно времени, 10 лет достаточно для того, чтобы узнать об этом акте, и поэтому мы тоже ничего об этом не писали в свое время. Но когда ко мне обратился Заяцкий Анатолий Владимирович, оказывается, никто не застрахован от того, что ты можешь узнать о том, что 10 лет назад было принято постановление Аюлюк-Мөтү о земельном участке, который принадлежит тебе на праве собственности. И есть, оказывается, какой-то акт, которым эта же земля, границы, они определены совсем по-другому. И в данном случае Анатолий Владимирович узнает об этом только тогда, когда к нему приходит повестка в суд. То есть он узнает об этом акте, который был принят более 10 лет, исходя только из судебного процесса, да, назначенного. Поэтому я считаю, как юрист, что до этого же этой нормы не было. Она же была внесена именно в 23 году, в январе. И я, допустим, не вижу никаких оснований, что допустим, что граждане, неправильно используют эту норму, или они не дисциплинированы, да, что много было таких
заявлений в суд, да, исков в суд о том, что вот 10 лет прошло и как бы были поданы такие исковые заявления. Поэтому, мне кажется, это касается каждого из нас. Каждый может столкнуться с такой ситуацией. И есть же в 110 статье Административного процессуального кодекса уже она состоит из 8 частей, где уже предусмотрены, да, что ты можешь пропустить срок и можешь восстановить в таких-то случаях. Эта норма, она прекрасно работала. Но мне непонятно, почему именно по 10-летним актам в государственных органах нельзя спорить. А вот куда сейчас идти Анатолию Владимировичу и как ему оспорить это решение? Никакой возможности нет. Сиздин оюңуз түшүнүктүү. Отуруңуз суроо Спасибо. болсо.